If I feel that I could be certain, then I would say the things I want to say to you. Естественно! Гони, гони! Мы тебя что, зря на шокере поставили? Прости, Боб. Мой театр переживает тяжелые времена. И знаешь, что я сделаю? Утопишься? Нет, запущу новый проект. Барабанная дробь. Музыкальная битва. Только представь, твой сосед или кто угодно, даже этот петух. Да, он. Среди нас таланты, а мы о них и не знаем. Норман, скажи хоть ты им, как я хорошо пела. Да, у тебя был отличный голос. Кстати, ванны и трубы опять ревут, как звери. Я выиграю. Приз будет моим. Каждый в этом городе получит шанс стать звездой на моей сцене. Все в порядке? Да, спасибо, все хорошо. А у вас? People say you're humpty. You're really funny looking. Darling, stay with me. Ух ты! Это шоу не спасет твой театр. Может, хватит цепляться за прошлое? Вы же знаете, как это важно для нас. Мало просто стоять под софитами. Надо показать страсть и огонь. Мой уже давно погас. Ты не поверишь, что я сделала. Отец, я не хочу быть гангстером. Я хочу петь. Вот дал же Бог такого сына. Пап, я тебя вытащу из тюрьмы. Достану деньги, обещаю. Я должен научиться играть на пианино. Согласна, это было чудовищно. Настал решающий момент в жизни каждого из нас. Сейчас мы им покажем. Да? Да! Не дай страху разрушить твои мечты. Знаешь, почему оказаться на самом дне круто? Оттуда только одна дорога, и ведет она наверх! Путь к славе. Через 15 минут магазин...